На ключ. Есть. Открывай. Мячик, видишь, выпадет сейчас. Я вижу, этот Опять мячик прорастает. катается все утро. Я его рву, оно прорастает. Грация. Грасиас. Вчера смотрела, Паш, про гениального ребенка. В новостях показывала. Хорошо? Гениального 5-летнего мальчика, который уже знает 13 чи 12 абеток різних країн. Потом еще куча всего знает. Учит китайский язык, что-то там Ого. увлечен. Прикинь, что ему в школе вообще, как ему будет не очень комфортно. Ну, Это же его там загнобят. все. Пусть лучше все знает, чем ничего. Ну, вот как Если ты уже считаешь, такие крайности. это его типа наказание? Большим человеком может будет. Я смотрю, все это. Разрослось. Видишь кабачок? Да не, я туда посмотрю. Что там? Может, позапихивать туда цемента, позаливать. Давай туда земли насыплю и буду что-то выращивать. Да надо сверху доложить. Сколько здесь надо Свои. блоков вот эти, чтобы доложить? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук, да? Хорошо. Ну, если не докладывать, как-то шпаклевать себе за все. Будет. Нет, тогда не закладывай, это земля вот эта. Куда ты? Ты будешь ее выравнивать, спиливать как-то? Ну, Ясно. Смотри, у меня тут помидорчик с посылков тоже. Есть маленькие, смотри. Видишь? да, смотри, помидор вырос. Да. А там у тебя уже Те, блин. Да там вообще. Да, там уже все, уже можно Там рвать. вообще просто капец. Кабачок как вырос. Вырос кабачок. Огурцы надкусили все мокрицы. Понадкушивали. Нормально, молодец, кормишь мокриц. 3 суток не был Потихонечку. дома, Паша. Я Потихонечку. показываю хозяйство, как изменилось. Надо реализацию этого. Не кашляй. Не кашляй. Тяжело было не кашлять ночью. Это Дарик рядом. Поляризацию делать. Пора. Наверное, завтра я начну разрушать этот люк. Вот этот? Мгм. Давай. С него не очень пахнет, хорошо. Ну да, надо его Как раз разрушить, и стоишь надо вот. трубу вот эту все поменять. Вот эту всю трубу туда, вовнутрь, здесь замазать дыркой, там пробить внизу. Угу. Видишь, влажно там всегда. Да я не могу понять, это труба где-то поломанная, либо это люк этот, ну, либо это колодец тут течет. Надо будет все это У меня тут васильки водой проточной, чтобы оно прочистилось. растут. Васильки. Васильки, вот это. Это, Можно как-то это стабилизировать все мусор, да? Ну да, да. Трубы тоже тебе не Ну, нужны? трубы. Пусть будет где-то, короче. Вот смотри. Могут пригодиться. Видишь, Ух какие, ты, он какой вырос цветник. такой. Да. Конечно, возле колодца стоит. А там бурьяны и бодяки, смотри, там где вода сливается. Ага. О. Там надо было что, картошечку посадить? Ну да, Был бы хороший там бы урожай. помидорчики поставить. Смотри, чисто бурьян вырос. Ну да. Надо его повыдергивать. 2 видов. Вот такой Пошли, зайчик. Хороший, да? М. Зеленый. Хороший бурьян. Может уже земли навести и посадить травы хотя бы? Покосить все. Сверху, Ты сверху. нашел землю? Да. Навези. Конечно, навези. Кто будет ее раскидывать? Ой, там навести надо сначала, чтобы раскидывать. Что там ее раскидывать? Сначала надо привезти, чтобы было что раскидывать. Пошли, зайчик, домой. Что тебе тут смотреть? Это сейчас тут классно, потом где-то 10:30, 11, все, тут будет солнце. Сейчас вот можно что-то тут поделать внизу, если есть желание. Солнце потом крутится. Надо посмотреть, пластиковый то потолок или не Да, пластиковый. пошли посмотрим. Может, ты сначала помоешься, покушаешь. Ну, конечно. Да? А это как, сопыла тут, да?
Да, была клякса тут, и там черное пятно, все было. Я тоже постоянно. Ты на меня эту кляксу обращай внимание. Ой. А что ж эти фонари? Че не видно? Я не понимаю. Вот моя рассада цветов. Это Любим. хвенхи. Это мелколистовой базилик. Все, что с листочками, все хвенхи. Это вообще все тут нормально растет, только поливай. Все салаты, все. Хорошо. Тут. Хочешь посмотреть прикол? Когда мы с тобой катались, помнишь, вождение было? у нас? Вот, так Смотри, смотри, вырос вон. Видишь? Так а вот это На вот. каждом листике. Вот, нет, смотри. это нет. Смотри, Да. на каждом листике есть детка. Да? Видишь? Ну ты видишь? Посмотри. Не вижу, вижу. Нет сил вообще что-то делать. Я не ною, Паш. Как обычно, включит камеру, начинает. Что ты делаешь? Да дышать тяжело, что не понимаешь, Аш, что ты ноешь. Сейчас поверну, покажу, что ты сейчас делаешь. Сужу. Ноешь. Встал и раздевается. У меня есть имбирный лимонный чай в пакетиках. Точно, он же должен помогать. Я ж покупала когда-то, помните? Вот имбирь. Или тут имбирь и мед, или просто имбирь. Это просто имбирное. Да, 100%. Ну, короче. Только что ж были возле магазина. Купить хотя бы лимон. Всем привет. Вот киоски с петардами. Да, на каждом шагу. У нас расцвели вот эти желтые деревья. Простите, кашляю. Мы приехали аж в Виланова почему-то. В Меркадону. Красиво расстелили вот эти вот. Целая эта, видишь, заправка. Даже стиралки стоят. Только машины. Все, что хочешь. В Лоу-кост. одном месте, ага. А это вот какой-то магазин с этими. Трассы. А детские, видишь, всякие товары. Ну, там, наверное, сейчас надувашки они продают. Ну да. Для моря, для пляжа. Так смотри, здесь уже такое, типа, как курорт, видишь? Кабаки одни, видишь, стоят. Ну да, так море рядом. Ой, Икея, видишь? Вот здесь. Да. Далеко мы с тобой заехали. Ага. И Алди написано где-то есть. Так вот там, наверное, вон он Алди. Поехали в Алди. Ну, сейчас Прямо тут. развернемся. Ну и до Меркадона недалеко, в общем-то. Осталось. Давай в Алди. Давай, интересно, мы там 100 лет не были. Паша говорит, деньги взяла. Говорю, нет. Зачем? Ого, как понесся. Ого, чуть не разбил, Саша. Нахер. Боже мой. Так, это... Ты деньги не взял, но 3 сумки захватил. Я у тебя спрашивал, ты деньги взяла? Нет, нет. Так ты что, говорил брать? Зачем? И пальма красивая. Было ехать. А что это, Паш? Что это тут прям Вода. бетона Слушай, мешал? а там надо мелочь брать, да? Не знаю. Пошли. Посмотри, и если что. Да у меня есть на мелочь. А может и нет. О, мне просто машина. Ключи. Не, у меня, наверное, нету мелочи. Паша, вообще. Да, походу надо. Надо. Елки капли. Ладно, все. Что тут? Какая телега грязная. 2 евро подходит. Евро, 50 центов. Сантимус. О, видите, тут надо копеечку всовывать. Так прикольно тут. Сейчас новый магазин для себя откроем. Хочу взять йогуртов, творожков каких-то. Надо молочка, надо капсулы для стирки, для посудомойки. Да, Ну, есть
как мусорник, как свалка пошла там. Ух ты, какой магазин. Ё-моё! Ага. Оферта, сразу по офертасам пойдем. Какие у них тут Сразу пакетики? намотку наматываем. Возьми в этот тележку. Мы себе будем отрывать, сколько нам надо. Помидоры у нас есть, а вот огурцы тоже пластиковые. Ну вот это разве огурец? Ну, Так, первый пошел. Что брать? Я не знаю, что брать. Бананы надо взять, яблоки, да? да, там. Бананы там. Киви Голд 89 копеек. Это, наверное, за одну штуку, да, прикинь. Это золотой киви. Да. Яйца есть у нас. Я не знаю, зачем я вообще пакет взяла. Для бананов, наверное. Почем тут бананы? Ананас евро 9. О, 89 копеек бананы. Ну, такого качества, да? Вот нормально, смотри. Вот эти ничего. Я думаю, не надо много бананов. Или ты хочешь на работу? Я брал. Если будешь брать на работу, то бери больше. Потому что ты видел уже, как лежит банан? Да, Ну, уже не очень я хорошо. не беру, потому что вроде самое. Это прям давай или одну вот эту Давай, ветку? давай 9. Это две? О, мартышки. Бананы Обезьяны. едят. Колбаса. А лук не надо, да? Ты какой-то взяла вот типа вот этого. Не за нее там? Нет, это с чего-то что-то готовить. Евро 50, это тоже хорошая цена. Будет фасолевый. Фасолевая неделя. Такой лук есть. Неделька коньячки. Это не фасолевая. Готовой еды много. Если можно, если вы хотите, я поснимаю, потому что мне интересно. Здесь и музыка не играет, Чай. и людей нет. Только кофе, да? Мармелад. Из морковки, смотри. Паш, а морковка и апельсин. Прикольно, да? Но. Так, он, конечно, 2 евро за варенье. Что, разные цены? С рубль 29. Ну, маленькие баночки. Чего это? Ой, это не абрикос внизу? Большие банки? Нет, это персик. Мело коттон. Я бы абрикосовая бы, блин. Так хочу абрикосы. А нету. Экологический типа мед. Вот абрикос, да? Вот. Так, что тут по курице? Курицу тоже надо брать. Курица, чтоб свеженькая, знаешь, была. Сегодня какое число? Не знаю. Я телефон не брал. 22. 22, да? Ну, давай возьмем вот этих окорочков. Что с ними? Так, мясо такое у нас есть. Разве что рыбы бы еще. Это что такое? Напитки, да? Снеки. Ты же хотела, кстати, пюре дали в Меркадоне, оно. Я думаю, здесь тоже должно быть пюре. Мне интересно, здесь вот эти вот йогурты, не какие-то другие, знаешь. Ну да. Так, прошли морепродукты. Анчоусы. Островишь, кефир другой. Да. 60. Давай возьмем, да? Давай попробуем. Тоже есть с голубикой. Мгм. Большая банка. 250 грамм. Ну, такой же, как и в этом. Давай разных возьмем. Ну, давай. Так, давай. Раз. Вот есть какой-то слива и орех. Прикольно. Есть вишня. По 9. Вот есть ягоды. И, наверное, все. Я тогда предлагаю, Паша, еще взять повторно. Все, вот есть. Вот. Это что? А, персик, да, новый. Я просто... Ну, хочешь еще один с голубикой? Ты любишь? Давай возьмем персик еще один. Или, ну, давай еще один золотой. Как хочешь. Давай еще вот так возьмем, потому что я тоже хочу. И Дарику. Тогда Да. йогурта не будем брать, или будем? Йогуртов натуральных мне, чтобы делать. А это тоже кефир? Это бебида какая-то. Ну, возьми, попробуй.
Барбеж. Не хочу такое, да. Смотри, бобида. Не хочу. Что я не хочу. Лактия. Слово бобида меня напугало. Я вот таких вот хочу натуральных взять. Натураль это сметана. Йогурт натураль. Если хороший срок годности, хороший. Берем. А сметана там была еще? Не знаю, может барабан накинуть. Возьмем. Чтобы без сахара. Натураль, правильно? Ну, это греческий йогурт, мы так называем для себя сметану. Так, вот здесь вот чаи. А нет обычного Простите. чая без пакетов? Нет? Может, напились? Нету. Я хочу взять вот этот вот мята. Мятный чай, чтобы облегчить немножко кашель. Мятный чай. Это что такое, крем? А. Паста. Йогурт натуральный. Ой, печенье тоже такое же с динозаврами. А есть какое-то что-то новенькое? А вот смотри, Вот маленький. маленькие пиратики. Давай возьмем. Морские кровати. А, вот есть большие такие, да? И маленькие. Одинаковая цена, смотри, да? На большие, на маленькие. Ну ладно. Вот, смотри, сэндвичи, видишь, такие? Ты показываешь, а не берешь. Это овсянка, да? Мгм. Овсянка тоже нужна. И закончилось. Все, погнали. Молока надо взять. Такого не в свежее. холодильнике Нет. или нет? Кофе есть, видишь? Можно купить кофе. Капучино. Холодные стало? Если хочешь, возьми себе. Мне хочется такой, как на Майорке мы с тобой покупали. Да, Помнишь? прикольно, да? Да. Я такого почти нигде не видел. Да. Поэтому оно есть только на Майорке. И оно по вкусу такое, как это. Как его? Колос напиток. Цикорий. Да, цикорий, да. Ой, здесь выпечка тоже. Смотри, слоечки есть. Видишь? Это слоечки с яблоком, с Ага. повидлом. Бери, ты ж любишь Надо такое. взять, да. Смотри, лялька. Да. Ой, хлебушек можно дарчику такой взять. Ну, только не посыпанный. Да, вот такой типа. Ух ты. Оно, да? Да, да, это он. Блин, идеальный магазин. Теперь буду сюда только ездить. Ой, и вот этот есть хлебушек. И он, Паша, большого размера. А видишь, он лысый. Без чего? Черный? Семечек или вот такой вот. Давай возьмем тот и я заморожу. У тебя замороженного хлеба полный холодильник. Да не. Аккуратно так режет, не то, что в меркадоне херачит именно. А ты на какую? На самый тонкий. А сейчас выбирала. Вот, Ты сама отличная? да. Ой, такие же нежные пакеты. Ой-ой, да. Что она так неудобно? Там все удобно сделано. Видишь, эта штука, ты ее на нее ложишь. Надевается пакет. Не, просто что неудобно, так низко эта штука. Обычно она вот здесь стоит. Ага. Ты еще черный такой хочешь, да? Ну, я не знаю, там смотри. Именно такой черный-черный или серенький? Я думаю, ну, я не знаю, какой хочешь ты. Ну, все равно. Ты же хотела черный хлеб, вот бери себе или такой. или Блин, а я такой. пощупала уже его. Ну, какая разница? Да все, я его пощупала, значит он мой. Хорошо. Тоже тоненько, да, вязать? Да. А ты же морозить его будешь. Да. Остановись! Остановись! Чтобы этот не вылетела эта штука. Серьезный аппарат. Ага. Вот сейчас главное, чтобы она... Не включилась? Вот именно там, да? Ой, давай так оденем и все, что Да не, да. давай. Я обойду сюда. Мы с тобой как курицы две. Блин, у нас столько работы дома. Лишь бы ничего не делать. Готовы по магазину ходить, тут дурачиться. Не, давай сейчас она не хочется. Сейчас
Туда-сюда и посмотрим. Куда тут толкать? А, оно вниз упадет? Наверное, да. А, давай. Раз. Смотри, что делаю. Не, вот сюда. А, да. Вот так вот. Я думаю, 3, да? Каждому по своечке. Хватит. Руками все. Дум-дум-дум. Перчатки есть. Тебе напишут. Перчатки. Я ж деревня. Ну, приехала. Деревня приехала. Так, сок. Пинья. Ой, бляха, а что он открытый? Открытый сок взяла, налила. Да вот уже взяла. К чему не прикоснусь, оно... Жидкая? Не, он вытекает почему-то. А. Так, мне надо молоко, которое ультрапастеризированное, такое долгоиграющее, я его называю. Мне интересно, какое Ауди молоко. Давай возьмем целую. Так вот такое, не? Не, ну такое тоже. Ну давай местное попробуем. Магазина этого, торговый маркет. Это местное? Можем взять 2. Я думаю, да, это местное. Я такого нигде не видела. Да? Ну, возьми. Целую тебе ты деньгами располагаешься? Нет. Мы же деньги не взяли. Ой, ладно. Ютубовской карточкой рассчитаемся. А, точно. Одну или 2 возьмем? Бери 2 сразу. Хватит, хватит. Точно? Да. Ой, так не хватает иногда сгущенки, просто аж лезу просто на... Так вот оно. Катя скажет: мама, набрала вкусного. Я на пляж не могу никак собраться. Так, что мы тут забыли? Че, просторненько, так вообще мне нравится. Если музыку еще выключить. Ой, какое-то вино. 2,50. Албали, я такое красное пила. Что-то оно сильно раннее, 20-го года. Вообще я белое вино не пью. Ты такое раннее не употребляешь, да? В такое еще время суток. Одну пачку масла? Масло. Одну. У меня целое есть. Ну, давай возьму дрожжи. По 6, что ли? Если бы другое было. Сыр не надо? По сыр еще есть. Резанный. Есть натертый, я ж ничего не готовила. Я хочу творог какой-то. Вот. А вот сверху, нет? Вот. А нет, это сыр. Это тоже какой-то, Вот. все это какой-то сыр. Вот творог. Нет? А, нет. Это бургос. Это моцарелла. Вот. Вот этот творожок, наверное. Да, это какой-то рекессон, типа гранулированный. Нормально, он жирненький, не обезжиренный. Давай возьмем А это. вот, нет, может вот так? А, это 0%. Все, тебе не пойдет. Тебе нельзя. Давай парочку такую возьми. Я могу блинчики, знаешь, накрутить с этим творожком. И давай еще такой один. С этого могу накрутить, будет неплохо. Ты смотришь срок годности? Может быть, Нет, он... это ж крутой магазин. 5-е, 7-е. Ну, Паша, ну все, мы еще 15 раз в магазин приедем. Сроки годности. Да? Вот сумка-холодильник, как у нас. У нас даже чуть больше. Платье. Сыры, такое все открытое. Сыры, колбасы есть, сосиски. Я даже смотреть не буду. Что-что? Бекона пачку взять. Бекона? Бекона. Так, есть бекон куском. Есть кусочек, а есть где нарезан? Нарезан, вот. Нет, это кусочком тоже. Нарезан? Да. Сколько здесь грамм? 150, тут 200 грамм, там больше. Или больше? Давай больше. 3 кусочка бекона. Ага, смотри, ошметки такие, колбас. Может быть, это колбасу? Ой, может вот такое вот что-то Может, вкусное. Может Дарик это будет паштет, Паша? Может, Дарик будет Да, пробовать, смотри, знаешь? как прикольно сделали, запаковали, да? Так, хорошо, что оно такое? Просто нет времени смотреть. Мясо, паво, типа индюшиное и куриное, 83%. На, А пойдет. дальше консерванты. Стабилизаторы. Стабилизаторы. Вот, смотри. О, класс. Ну, видишь, шлепки 3 евро. 3 евро, да. Но он не сланцы, у меня вот такой, типа, на мне есть. Вот такие надо, во. Да, да. А нет таких? Это, наверное, отдел детский, нет? Или не обязательно? Я не знаю, как эта музыка будет
нарушать авторские права или нет. Сейчас снимаю, и здесь. О, 6 лет, 5 лет, 3 года. Вот это прикольно. Животные. А вот Наклеечки. смотри, фломастер. Ну да, 3 года. На Дарику такой рано. Краски типа, видишь? Ух ты. Типа 3D ручки. Наверное. И что оно такое? Это я куплю себе и буду сама заниматься этим. Металлоискатель? Металлоискатель. 50 евро. Так тут, наверное, катушка слабая. 100%. Шаришь? Конечно. Надо включить, да, походить. Для телефона, типа, зарядка, там что-то. Фигня какая. Конечно, Ну, фигня. Смотри, бассейн тут есть. Хочу. Нету цены нигде. А есть цена. 119 евро. Ну, Смотри, нормальный бассейн. а кто? 84 сантиметра. Да, высокий. Это высота? Да. А 3,66 это диаметр. Отлично. Вот вот Да. такой вот надо сфоткать. Берем? Ну, возьмем. Что? Возьмем, да. Когда твой муж именно, ну, Вот, сумасшедший. смотри. 84 сантиметра. Это достаточно высоко, не? Да, это почти метр, Вот, как Катя 3,66. хотела. Да. Точно эта цена это? Да. Два куба, да? Он перепакованный 20 раз, нет? Нормально? получается? Ничего страшного. Это 2 куба, да? Это маленький там. 3,6 метра. В общем-то, большой не нужен. Смотри, сюда входит, да, уже вот эти все фильтры? Да, ну по идее там. Это только менять фильтры надо и все. Какие-то металлические каркасики, вот эти, все, Ну, да, все сюда входит. все хорошо. Смотри, сколько людей поместились и как они счастливы. Тоже будешь так счастлив. Да, я тоже так буду И Катя улыбаться. будет вот так улыбаться. Катя вот так, и глаза станут такие. А я так не смогу, это просто сильно, Аполлон. сильно красивый. Сильно, да. Бери. Он тут Конченые. один стоит. Таня, мы конченые. Иди еще одну телегу возьми. Растерку положишь. и всё. На продукты. А нет, ну давай, помоги. Да подожди, я же Он снимаю. тяжелый просто. Сейчас я разломаю поддон.